Сюда Вам повезло, ребятки, потому что во время этой аварии я был в Херсоне, ой, Херсоне, говорю, в Киеве, на курсах. И вот я расскажу, как очевидно, что творилось в Киеве, как реагировал народ на вот эти дела. Я взял снимочек все видят, да? да? Вот смотрите, это кости, ребра, да? да. Вот это сердце. Как он получается? Регулировочный аппарат, да? Регулировочный аппарат. И он излучает гамма-лучи. То есть те лучи, которые были при взрыве реактора. Видите, как он эти лучи прошивают ну, насквозь тело человека. Вот. Это рентгенограмма. Поэтому я буду вам рассказывать не только о атомном реакторе, о его воздействии на людей, но и в отношении рентген-аппаратуры. Уже каждый рентгеновский снимок – это не что иное, вот как облучение человека. И надо относиться к этому очень, так сказать, скрупулезно. Ну вот, что касается Чернобыльского аварии. В Киеве есть, и сейчас есть, и был научно-исследовательский институт медицинской радиологии и регионологии. А как в каждом этом институте, там стояли датчики, которые реагируют на повышенную радиацию. Так вот, взрыв-то был где? В Чернобыле. А датчики сработали в Киеве. То есть гамма-лучи это очень электромагнитные колебания, которые имеют колоссальную энергию. И вот они даже уже в Киеве уже были эти гамма-излучения, э, уже свои дела сделали. Гамма-лучи, проходя, вы, конечно, химию уже учите, да, знаете, да. натрий, Пошло. что там у нас, ну, натрий хлор, так, в организме есть соль? Нет. Нет? Да. да. Круто, соленая, правильно? Да. Вот. Не раз, но на язык. Вода есть, да? Кислород и так далее. Так вот, <laughs> обратите внимание, ребята, послушайте. Это очень, все очень просто. Я вам простым языком буду объяснять. Вот это излучение, которое возникает при такого же взрывах, и атомной бомбы, и вот такие испытания проводят, и на подлодках аварии, этих реактору атомных. Вот. <laughs> так вот, в начале действия идет гамма лучей Вот это это магнитное колебание. И есть еще альфа-частицы. Это изотопы, заряженная пыль, где находится альфа это излучение в Так вот, проходя через организм, вот это гам, гамма-лучи, они возбуждают, передают часть энергии своей, передают атомы, ну, атомы молекулы, ткани, да? Передают атомам, И атомы э, находятся в очень возбужденном состоянии. Некоторые теряют с последней оболочки, теряют электрон, другие, значит, добавляют, берутся, в общем, происходит хаос. Ну, например, э, Натрий хлор. Во что он превращается? ионы какие? Натрия, натрий и хлор, да? HBO, H, OH, O2. Кислород – O, 2 кислород o 3 Например, натрий, тот может превращаться уже в алюминий. Получая добавочные электроны, превращаться в алюминий. И что происходит? Клетки, которые, из которых состоит наш организм, а он состоит из молекул атома, атомов, они выпадают в очень агрессивную среду. Вот после прохождения гамма-лучей обратного, обратно они так уже между собой не, не соединяются. Натрий не будет с хлором соединяться. Там как придется, понимаете? Практически это. И получается, вместо натрий-хлор, аж-хлор. Аж-хлор это что? Кислота. Да? Вот. H2O2, это перекиси, да? вот, от, от, было 2 стало О3, азон, да, то есть агрессивная среда для атомов и молекул, то есть клетки, не получая кислород, вот, имея кислую среду или наоборот щелочь, они погибают, вот это и есть, понимаете? гамма лучи прошли, это секундное дело. Ну, я имею в виду, если вот как по поводу -по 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 черного, секундное дело. А в организме потом, ну, как говорится, Маур сделал свое дело, Мару может уходить. Нет их гамма-лучи, а в организме последствия. Еще. И чем больше облучение э, тела организма, или может бывает облучение всего организма, ну а что касается рентгена, рентген стол делаем, да, грудную клетку делаем, рентгенографию. Вот. Это тоже действие. И то же самое, чтобы вы это знали, происходит и в организме человека, которому сделали рентгенологические исследования. Но там, в общем-то, не очень заметно. Почему? Просто часть организма, часть тела какой-то обучает. А вот что касается вот были дела, ликвидаторы, но вы видели и снимочки, и это съемки, когда они не ходили, а бегали, и там им давали сок. одну две минуты. Потому что тем шло облучение всего организма. Ну, сами понимаете, что, вот, что такое лучевая болезнь? Первопонятно, понятно, да? Что лучевая болезнь, когда повреждается э, ткань когда клетки находятся в таком состоянии, они погибают. Если человек получил облучение всего организма, как, вот, допустим, ликвидаторы, там же много было людей, которые погибли, которые получили лучевую болезнь, причем смертельные дозы они получили в первое время. Так вот, что интересно вот реакция, понимаете, населения Киева. Слухи, что везде, что вот там приятно, там приятно и прочее. И что раньше на каждом предприятии были санитарные дружины, которые изучали, как вести себя, оказывать помощь населению. Очаги ядерного поражения, химического а сейчас химическое поражение и бактериологическое. Вот эти три чега, как себя достичь, как защищать, себя вашей консультируем. Защищать.